Всем привет, друзья! Сегодня 10.07.2025 2025 года. Изучаем Конституцию Украины вместе. И сейчас мы рассмотрим 37-ю статью, до нее мы уже дошли. Ну и обговорим, что в ней говорится, что да как, как говорится. Сначала, конечно, нужно это, ее прочитать. Вот читаем. Статья 37. Утворение и политических партий и громадских организаций. Ну, така, відомо, не зовсім цікава стаття для нас. ну, Читаємо далі: програмні цілі або дії, яких спрямовані на ліквідацію незалежності України, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету і територіальної цінності держави, підрив її безпеки, незаконне захоплення державної влади, пропаганду війни, насильства на розпалювання міжетнічної, расової релігійної ворожнечі. Посягания на права и свободы людины, здоровья населения забороняются. Ну, в принципе, нормально. Что тут скажешь? Все, что против государства, конечно, это и против человека, конечно, нужно запрещать. Тут не поспоришь. Политические партии и громадские организации не могут иметь военизованных формований. Ну, конечно, не могут быть. Иначе это будет какая-то, как говорится... Страна в стране, да? Или власть, вторая власть будет. У кого есть оружие, тот и, как говорится, тот и главный. Поэтому оружие должно быть у кого-то одного, да? То есть у государства Украины, а не у каких-то там политических. Сначала начинаются политические партии, потом какие-то бандформирования и так далее. То есть это недопустимо. Дальше читаем. Не допускається створення діяльності організаційних структур політичних, партіях, партій в органах виконавчої та суд, судової влади і в виконавчих органах місцевого самоврядування, військових формуваннях, а також на державних, на державних підприємствах у навчальних закладах та інших державних установах і організаціях. Ну, нормально. Заборона діяльності об'єднань громад. Громадян задействуются лишь в судовом порядке. Тоже нормально. Ну, Но такая не сильно интересная статья. В принципе, все логично, да, логически. Как бы, ну, как мы и говорили раньше, есть и есть. Пускай будет. Поэтому, что мы отметим с 37 статьи, что в государстве запрещено создание каких-то партий, которые направлены на, ну, на подрыв самой структуры государства, назовем это так, да, в которых там есть своя армия, оружие там и все такое. Ну, понятно, что такого не должно быть. И, слава богу, наверное, и нету.